27 лютого під будівлею Харківської міської ради зібралися харків'яни, аби потрапити на сесійне засідання, адже нагромадилося чимало запитань до Геннадія Кернеса. Багато мешканців Харкова обурені тим, що міський голова не виконує рішення суду, не призупиняє дії нових тарифів на електротранспорт. Діло в тому, що зовсім недавно у нас було повищення тарифів на проїзд метро і в електротранспорті. Много людей вважають до ніобаснова. Размеров. Было решение суда. И суд приостановил повышение до рассмотрения, потому что это все быстро не решается. Кернес отказался выполнять решение суда. Буквально на следующий день рано утром они внесли какие-то пояснения, дополнения в предыдущую в свое решение по повышению тарифов и отказались выполнять решение суда. Мы были здесь в субботу, мы пришли сегодня на сессию для того, чтобы заставить господина Кернеса выполнять Конституцию Украины. Закон Украины для всех одинаковый. И для него в первую очередь, так как он выбран нами. не лично мною, а харківчанам, і он у нас на роботі знаходиться і ділає то, що хоче. А от матір одиначка разом зі своєю малолітньою донькою прийшли до міськради з іншої причини. Говорять діму, якому вони мешкають у жахливому стані, з проханням допомогти неодноразово зверталися до міського голови та все марно. Я хочу донести, щоб нам видали нормальне життя, а ми не ніжілі всяком грибке. трещинах и в кусках этого бетона. Наше общежитие находится по адресу Коцубинского, 13. Это метро научное. В том месте, где Казалось бы, все так хорошо и должно быть тоже общежитие хорошее, обустроенное для людей. Я хочу, чтобы наш э, мэр обратил внимание на нашу проблему и решил ее как можно быстрее. Почему? Потому что проживающих 60 человек инвалидов э, просят его помочь и э, взываем его, чтобы он все-таки посмотрел внутри нашу проблему, яка дійсно нас настигла, Ми що з мая прошлого року э, пытаемся достучатися до властей, щоб обратили на нашу проблему внимание. Підтримати мітингувальників прийшли й екологи, бо переконані, що з навколишнім середовищем у місті також не все гаразд. І ось лише декілька прикладів: сніг прибирають неякісно та ще й звозять у непридатне для цього місце спилі. то сделают абсолютно здоровье дерева чи не кожного дня. Наши плакаты, как бы, мы сделали не только о проезде, но еще о тех проблемах, которые нас очень волнуют. То есть такая проблема, как кранирование, уничтожение зеленых насаждений города, как бы, она особенно ярка. Вы на последние два года мы видим, как бы, что уничтожают целые районы, оставляют одни обрубки. При этом э, игнорируют тоже мнение и местных жителей и экологов, которые хотят, чтобы это происходило планомерно, правильно, согласно всем правилам. Отже, харків'яни мітингували під будівлею міськради. А в самому приміщенні, де проходила сесія, відбувалося майже те ж саме. На початку засідання учасники протесту заблокували трибуну. У гучномовець вимагали від мерії виконати рішення суду про призупинення нових тарифів на проїзд. Через сутички Геннадій Кернес двічі оголошував перерву, аби депутати та активісти заспокоїлися. Після другої перерви Геннадій Кернес зачитав проєкт рішення сесії. Есії про тарифи з перевезенням пасажирів метрополітеном трамваєм і тролейбусом. З пропозицією винести цей проект на голосування, за словами Кернеса, звернулася комісія міськради з питань транспорту. Тариф на проїзд у трамваях і тролейбусах 6 гривень і тариф на проїзд у метро 8 гривень. Міськрада вирішила вважати такими, які на даний час забезпечують належне перевезення пасажирів юридичному департаменту. Міськради наказано забезпечити судову. І захист інтересів викону пов'язаний з оскарженням рішень щодо тарифів. 55 депутатів підтримали це рішення. Пірговало таріфах на перевозці пасажирів метрополітеном трамваєм трамвай що тариф на услуги перевозки пасажирів багажа з електричним транспортом, трамваєм, тродібусом, розмірі 6 гривень, наразі перепуску одного пасажира для одного. и тариф на услуги, как перевозки пассажиров в в размере 8 гривен за одну пассажироперевозку, являются такими, которые в настоящее время обеспечивают надлежащую перевозку пассажиров городским электрическим транспортом, трамваем, метролейбусом, метрополитеном. Я прошу депутатов проголосовать за это решение и включаю, и включаю, и включаю систему на голосование. Прошу голосовать. На сегодняшний день Кернес и исполнительный комитет городского совета Харькова во главе с ним нарушают закон Украины, основной закон Украины. Скажите мне, пожалуйста, в какой стране тот, кто не выполняет Конституцию Украины, не несет за это ответственность? Может ли сегодня Кернес и его бандформирование представлять мой город, наш город украинский, вообще от территориальной громады? Отвечаю, не может. На сегодняшний день... Гена перейшов в красну черту на сьогоднішній день. Гена не мер міста. Точка сесія припинена за бажанням міського голови, тому що коли власне і почалася сесія, народний депутат України вимагав слова, він має на це право згідно законодавства. Однак порушення законодавства не було йому надано слово, і фактично після цього люди почали вимагати надання слова. і ну, Сесія власне далі не йшла. І зараз все на паузі не зрозуміло, чи буде далі ще продовження чи не. Будет, это будет, формате. То, что сегодня и сейчас продолжается в Харьковском горсовете, не имеет вообще ничего общего ни с местным самоуправлением, ни с законами Украины. Геннадием Кернесом и его командой был подготовлен от всех абсолютно без соответствующих заседаний комиссий проект решения городского совета о поддержке решения исполкома об установлении новых тарифов на проезд в электротранспорте. Это при том, что эти тарифы были остановлены по решению суда. То есть вместо того, чтобы выполнять решение суда в Харьковском горсовете решили сделать всех депутатов соучастниками преступления по умышленному неисполнению решения суда. И все те, кто сейчас там находятся и поддержали этот проект решения, это представители фракции Ведроджиня практически в полном составе, они являются соучастниками этого преступления. И мы должны об этом говорить, и мы должны им об этом напоминать. Это первое. Второе. Когда этот вопрос рассматривался, не дали возможности выступить ни депутатам, ни представителям общественности, никому. Как депутат я хотел с трибуны городского совета рассказать о рекламе в Харьковском метрополитене. О том, что метрополитен официально получает 1 миллион 300 доходов от рекламы Месяц. А должен получать метрополитен по тем тарифам, по которым размещается реклама. 12 миллионов в месяц. 10,5 миллионов идет в карман добрым дядям. И именно из-за этого предприятие является убыточным. И именно из-за этого, для того, чтобы предприятие не остановилось, залазят сегодня в карман харьковчанам и забирают у каждого абсолютно незаконно по 3 гривны за каждый проезд. То же самое происходит и с городским электротранспортом нашим подсчетам около 150-200 миллионов гривен ежегодно воруются, разворовываются на Харьковском метрополитене. Из-за того, что там участвуют только свои фирмы, только свои прокладки и так далее. Но всю эту информацию нам сегодня, ну скажем так, не дали возможность озвучить. Именно поэтому вместе с другими депутатами Харьковского городского совета, у которых осталось уважение к самим себе, мы покинули это заседание, потому что на сегодняшний день это не сессия. Послушай, ты негодяй, ты не умеешь разговаривать с людьми, ты понимаешь, что это или нет? Выведи свою группу людей отсюда и хватит здесь вообще нам указывать, кто ты есть такой. Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?